Шумбратада, кельгама ялгат. Здравствуйте, дорогие друзья! Погода радует нас прохладными днями и первым снегом, а школа мордовских языков снова открывает свои двери для всех любознательных ребят, стремящихся познавать новые и изучать языки. Я, Лиза, вместе с моим помощником Куйгрыжем, рада приветствовать вас сегодня на уроке макшанского языка. Шумбрат, Лиза, шумбратада ялгат. Куйгрыж, подскажешь ребятам, какой теме посвящен наш сегодняшний урок? Конечно. Друзья, послушайте стихотворение, которое я подготовил для вас, и угадайте, о чем мы сегодня будем говорить. Конституция России гражданам дает права. Никаких законов сила не сильней, чем в ней слова. Право есть на честный труд, право на жилье и труд, право созидать, учиться, избираться и лечиться. И запомните, друзья, их у нас отнять нельзя. Ребята, я думаю, вы все правильно поняли, ведь в этом стихотворении говорится о Конституции нашей страны. И сегодня на уроке посвящен празднику патриотизма, любви к нашей огромной родине и объединению всех российских народов. Мы познакомимся с новыми словами и выражениями на макшанском языке. Итак, тема нашего урока – Россиянь Конституцияньши, День Конституции России. Конституция – это главный правовой документ страны, а праздник, посвященный Конституции, причислен к памятным датам. Важно знать Конституцию и уметь применять ее в жизни. Друзья, назовем слова, раскрывающие сущность Конституции на макшанском языке. Конституция – Конституция. Мастерни основной закон страны. Право – право. Воляши – свобода. Молодцы, ребята! Действующая Конституция РФ принята всенародным голосованием 12 декабря 1993 года, а с 19 сентября 1994 этот праздник стал государственным. Конституция РФ закрепляет основы конституционного строя России, права и свободы человека и гражданина, федеративное устройство, организацию высших органов государственной власти. Составим предложение на макшанском языке, в котором говорится об этой знаменательной дате. Слушайте внимательно. Россиянь Конституцияншись йотафневи кемгафтувати декабрьста. День Конституции России отмечается 12 декабря. Друзья, а знаете ли вы, какие моменты, важные в жизни каждого человека-гражданина, отражены в Конституции? Назовем эти слова и выражения на макшанском языке. Куйгрыж, поможешь нам? Конечно. Ребята, читайте вместе со мной. Ломансь, сонь праванза и воляшиц, лувувихтень очу питнекс. Человек, его права и свободы провозглашены высшей ценностью. Правась эряматлангс. Право на жизнь. Шатчима кяльца корхтамань правась. Право на пользование родным языком. Правась покадиматлангс. Право на труд. Правась тонафниматлангс. Право на образование. Молодцы, ребята! А теперь назовем выражения, описывающие настоящих патриотов своей родины. Кельгам шачима мастерть – любить родину. Ванфтамс малостани ломотней – проявлять заботу о ближних. Ванфтамс атенькань бабонькань модоснен – защищать землю, предков. Молодцы, ребята! А сейчас мы проведем экскурсию по символам Российской Федерации. Знаете ли вы, что является символами государства? Конечно же, это флаг, герб и гимн. Российский флаг – символ доблести и чести российского народа. Он размещается на государственных зданиях, на домах в дни государственных праздников. Флаг России состоит из 3 горизонтальных полос – белый, синий, красный. Белый цвет означает мир, чистоту. Синий небо, верность и правду. Красный – храбрость. Ребята, вспомним и назовем по-макшански цвета, в которые окрашен наш российский флаг. Акша – белый, сенем – синий, якстерь – красный. Молодцы! Следующий символ нашего государства – это герб. Он представляет собой двуглавого орла, помещенного на красном геральдическом щите.
Над орлом 3 короны, в лапах орла скипетр и держава, на груди орла старинный московский герб, красный щит с изображением всадника, поражающего копьем дракона. А что же символизируют фигуры и предметы, изображенные на гербе? Назовем эти слова на макшанском языке. Повторяйте за мной. Вий – сила, могущество. Воляши – свобода, независимость. Козяши – богатство. Эрекши – храбрость, смелость. Кемыши – мужество. Аруши – чистота, благородство. Молодцы, ребята! Гимн также является символом России. Гимн – торжественные песни или просто мелодия. Он исполняется в особых случаях, не торжественных праздников, собраний, во время парадов, в случае победы наших спортсменов на соревнованиях. Наверное, каждый из вас знает слова российского гимна. Молодцы, друзья! Вы славно сегодня потрудились. Однако наш урок уже подошел к концу. Нам с вами было хорошо. И надеюсь, вам с вами было не скучно. Мы будем рады, если вы продолжите знакомство с удивительным миром макшанского языка в нашей школе мордовских языков. В заключении нашего занятия нам хотелось бы снова вернуться к теме нашего урока и поздравить вас с Днем Конституции России. Россия Конституция ншить мархта. Няемазым кельгамаялгат, уледа шумбрат. До свидания, дорогие друзья. Будьте здоровы!